Приветствую всех зрителей канала Якутия-24. Это программа «Мы вам покажем». И сегодня у нас очередная интересная тема, очередной интересный мастер-класс. Это линогравюра. Речь пойдет о таком направлении в искусстве, да, правильно, да? Я рада представить вам художника-графика Викторию Иванову. Виктория, здравствуйте. Здравствуйте. Давайте немножко напомним нашим телезрителям, что такое линогравюра, что это. Линогравюра – это у нас печатная техника. Как мы слышим в названии, лино – это у нас используется материал линолеум. На линолеуме мы, получается, пишем свой рисунок. После этого мы режем с помощью штихелей наш рисунок. И получается какая-нибудь вот такая работа. На мастер-классе в творческом пространстве Мичик вы можете сделать свою авторскую работу, вырезать на линогравюре, да, или же также можете напечатать и мои авторские работы. Уже готовые, уже да, готовые, да, и можно напечатать их на футболке. Вот как раз здесь у нас представлено. И вот на мне тоже. Ну, а насколько я знаю, да, вот линогравюра, она представлена обычно там на выставках, в музеях, да, ну, Да. в качестве картин. А как вот пришла такая идея, чтобы, скажем так, передавать ее на материал и, в частности, на футболке? Эта идея зародилась, то есть у меня были мысли, но потом мне написала Даяна и предложила, одолжить свои работы для мастер-классов, и получился вот такой коллаб, можно сказать, и людям нравится. Даяна — это как раз-таки хозяйка студии, да? Студии магазина. Ага, хорошо. Насколько эта техника сложна вообще, вот сам вот процесс вырезания, да, придумывания сценария, вот картинки, которая потом получится? Как приходят идеи вам? Так. Приходит идея, когда вдохновение есть, да. Обычно я отталкиваюсь от того, что мне близко. К примеру, здесь, к примеру, моя родная деревня. Здесь у нас коровы, да, знакомые всем. Такие пейзажи деревенские. Деревенский пейзаж, да. А здесь уже более такая, наша якутская культура. Здесь у нас якутская невеста при всем своем урбанстве, да, приданном. И людям нравится то, что им близко, поэтому им хочется это попечатать. Ну и то, что национальный колорит здесь якутский есть, да, вот очень приветствуется, что сегодня модно, да, и набирает популярность. Это как раз у нас год лошади, и в честь этого я вырезала линогравюру в этом году, перед Новым годом. Такая лошадка. Очень красивая. Называется работа Джохэгэй. Кстати, она только, можно сказать, будет печататься. Я недавно ее принесла в мастерскую. Так что, да, можете прийти, попечатать. Хорошо. Ну и что, собственно, нам необходимо, да, чтобы создать вот такую красоту? Какие инструменты? Краски я вижу, тут мы уже разбавили. Если про саму печать, если мы не вырезаем, но готовим, здесь мы, получается, смешали краску. Это у нас акриловая краска для ткани. Также здесь мы использовали замедлитель высыхания и разбавитель. Смешиваем в пропорции где-то по 30%. И, получается, смешиваем их. И можем домешать какие-нибудь цвета, к примеру, чтобы они были, чтобы краска была у нас чуть потемнее. Можем добавить еще темненький, черный. Здесь мы замешиваем с помощью, что это был, мастихин. На стекле замешиваем. Вообще линогравюру, оригинально, можно сказать, печатают на бумаге с помощью типографских красок. Но типографские краски, в принципе, подходят для ткани, но чтобы результат был более лучше, его лучше печатать специальными красками для ткани. Такая у нас получился краска.
Чтобы не замораться, одеваем перчатки. Так, мы, получается, печатаем вот эту работу, да? Печатаем с невестой. Вообще-то картина, у нее есть такой смысл, как напутствие молодым девушкам в удачном замужестве, новая жизнь. Поэтому многие девушки выбирают эту работу для печати. И, получается, берем губочку, наносим ее на наш погуще, на нашу форму. Наносим погуще, чтобы хорошо отпечаталось. Прям полностью, да? Да, полностью. Покрыть. А сколько вот вы работали конкретно вот над этой? Над этой работой где-то пару дней. Ну, то есть у меня были наработки. Недавно прошла выставка в галерее Юргель, где участвовали мои работы, и эта работа данная тоже. Да, и у меня не хватало работы. И я из своих там, как сказать, библиотеки набросков доработала один набросок. И как бы я спешила, поэтому я ее за пару дней вырезала. И я не знала, что она очень понравится зрителям. Не прогадали. Да, не прогадали. А сколько у вас вообще работ? Вот сказали, на выставке участвовали? На выставке было представлено 18 работ моих. Ну, это не конкретно моя личная выставка, а была совместная с моими друзьями-художниками. Хотите попробовать? Да, давайте попробуем. Конечно, свой какой-то невесомый вклад в Нужно вот так похлопывающим движениями, да? Все правильно? Насколько густо должна краска? Да, равномерно. Равномерно, да? Тут еще чуть-чуть. И сейчас начнем печатать. Мне кажется, самое ответственное это нанести на материал, да? Да. Нет? Ну, так как это ручная печать, могут быть пятнышки небольшие. Но это даже наоборот даже придает в этом своя такая изюминка, да? Да. Нормально? Да. Ну и сейчас наступает такой самый, пожалуй, ответственный момент, да, и, видимо, это нужно сделать мне, да? Да. Давайте так переворачиваем. Переворачиваем. Как мы держим? Ой, так, мама. Прицеливаемся. И получается сверху опускаем. Так, прицеливаемся и нормально пойдет. И что нужно прижать? Теперь начинаем печатать. Возьмем, нужно что-нибудь плоское. Вообще художники графики часто используют ложку, но у нас сейчас здесь ложки нету. Возьмем что-нибудь такое плоское. Получается, вот начинаем придавливать рисунок, чтобы он скопировался, да, максимально. Можете попробовать? Тщательно в каждом этом, да, наверное. Ну, что-то подобное мы делали уже в одной из наших эфиров. Ну, это было не на ткани, а на бумаге, да? На бумаге печатает. Так, сколько примерно? Можем чуть-чуть посмотреть. Хотя нет, лучше не смотреть. Чуть посильнее. Давайте я тоже помогу. Каждый участок надо будет печатать. Чтобы не было проплешин, так сказать, нету, как это, нету шансов на ошибку. Здесь нет шансов на ошибку. Ух ты, нормально? Ой, как красиво. Вот там какой-то этот, да? Ничего, да? Ничего страшного. Чтобы результат закрепился, нужно подождать где-то сутки, и потом проутюжить и... проутюжить нужно будет, да, еще? Какая красота! Очень даже. И оказывается, даже вот лицо нашей невесты, девушки, здесь, смотрится выразительнее, чем вот на самой, да, на самом линолеуме.
материале. Угу. Красота. Ага. Виктория, ну а помимо, вот мы вас представили художником, графиком, да, вот в каких направлениях вы еще работаете, может быть, проводите мастер-классы для желающих? Ну, вообще я хотела бы объяснить, что такое художник-график. Просто есть у нас художник-живописец, он занимается живописью, то есть пишет акрилом, маслом, на холстах. Да. Художник-график у нас работает в основном в печатных техниках. Это такие вот линогравюра, есть еще ксилография, это на дереве, есть афорт на металле, и также на камне есть печать. И ну, моя любимая, конечно, это линогравюра, потому что она самая доступная, легкая, удобная, можно сказать. И также я провожу мастер-классы в Национальном художественном музее. Сейчас у нас открылась новая выставка «Петергоф», и также открылись новые мастер-классы, посвященные выставке. Это в основном живопись, можете посмотреть на сайте музея. А почему, интересно, вот вы выбрали профессию художника? Ну, я с детства любила заниматься творчеством, рисовать, ну, что-то руками делать. И ну, как-то так хотела, конечно, там быть дизайнером, что-то такое, но решила быть художником, потому что это все равно более универсально, я считаю, потому что художник, он не только рисует, ну и тоже дизайнером тоже может быть. Ну, вообще он может что угодно. Вот вы говорили про вдохновение, да? То, что вдохновляетесь. Часто это какие-то якутские темы, да? Ага. А откуда вот берете это вдохновение? Кто-то приходит в голову и хочется это создать. Но иногда это не всегда бывает, поэтому иногда очень сильно приходится себя заставлять. И, наверное, вот мне вдохновение приходит во время работы. Ну, как сказать, аппетит приходит во время еды. И если вы вырезали свой штамп, после использования ее обязательно нужно сразу промыть, потому что, получается, ну, забиваются, да, можно сказать, линии, и потом краски, да, и она может прийти в негодность. Поэтому желательно после каждого использования промывать водой, этим растворителем и так далее. Вообще держать свой штамп в чистоте, потому что она приносит тебе деньги. Ну и большой плюс, что он на долгое время, да, очень много раз можно его копировать, да, скажем. На несколько лет, наверное, да? Ну, да, много лет можно использовать. Хорошо. Ну, мне хочется попробовать тоже себя в качестве немножко художника, да, проверить на себе, скажем, что это значит, там, вырезать, да, рисовать. Немножко, наверное, покажете. Давайте покажем. Создать такой свой небольшой штампик. Давайте возьмем такой линолеум. Это у нас для линогравюры используется не бытовой линолеум, который там на полу. Там у них же сзади какая-то шерсть, может быть, или другая фактура. Ворсинки. Да, ворсинки, фактура. Для линогравюры используется гомогенный линолеум или же коммерческий можно. Ну, желательно гомогенный, потому что он такой очень гладкий, двухсторонний и такой более прорезиненный. Также мы используем штихеля. Так, здесь. Самый подходящий штихель, который такой как V-образный. Используем также карандаш. Давайте пожирнее возьмем. И, например, можете что-нибудь нарисовать. Ну, давайте что-то простенькое, Да, да? простенькое. То есть то, что мы будем резать, это будет светлое, а то, что выпуклое, это будет темное. Еще бы определиться, что будет выпукло. Или, если что, мы можем потом форму вырезать ножницами. Давайте просто я цветочек обычно нарисую по-детски. Хотя бы узнать, что значит работать, да, в этой технике. Так, пойдет, да? Да, Что можете дальше? вот попробовать порезать вот так. Попробуйте-ка вырезать по форме. Там нужно, наверное, пальцы, да, как-то Да. аккуратно, да? Главное не целиться на пальцы от себя. Так. Правильно? Правильно, правильно. Ну, это можно на рукав где-нибудь попечатать. Вот вы, да? Так, ну и давайте я сразу же свой
Не совсем такой, конечно, красивый цветочек. Попробую нанести. Много, да, краски? Ну, достаточно. И сразу можете сюда на рукав Так. тоже кинуть сверху. Потом этот штамм вы с собой возьмете. Пусть будет так. Что-нибудь чем-нибудь плоским придавить его. Достаточно? Достаточно. Ага. И ок. Так, кажется, мы испортили работу. Нет, нормально. Так, ну это будет такая память о нашем мастер-классе, да? Мгм. Так, ну и можно, конечно, и какие-то другие, да, свои. Вообще, вот интересно, также вот как я, люди приходят на мастер-классы, не у всех есть такой художественный талант, да, как мы понимаем. Помогаете ли вы как-то, вот, чтобы это было более, так скажем, красиво? Ну, да? конечно, объясняем технологию. Если там какие-то есть моменты, где человеку сложно, да, то как бы ему напутствие, можем даже сами там подсказать, даже вырезать. И как бы у каждого все равно будет какой-то результат, и который им должен понравиться. Но все ли уходят довольные после Ну да, конечно, мастер-класса, да? потому что это для них новая техника. Ну, вообще, линогравюра — это интересная техника. Это не просто рисовать красками, да, а это прям резать, это другой инструмент, это другой материал, это тут все совсем другое. Так. А что чаще всего люди любят все-таки, если создают сами, да, что по какой теме у них рисунки бывают? Ну, так как мы живем в Якутии, что-то национальное, чаще бывает еще что-то природное, люди любят. Ну и вообще мы, конечно, они с головы не придумывают, потому что все-таки мастер-класса время ограниченное, поэтому по готовым шаблонам какие-нибудь более легкие, да, что подойдет для новичков. И по этим готовым примерам люди вырезают на мастер-классах. Виктория, я хотела бы вас поблагодарить за вообще возможность узнать сегодня новое. Да? Для меня это тоже такой первый и действительно, как вы сказали, очень интересный мастер-класс, когда погружаешься вот в процесс весь, да. А сколько примерно длится, кстати, мастер-класс? Где-то около часа, да, наверное? 2 часа длится мастер-класс. Ну, 2 часов, я думаю, вполне достаточно, да, чтобы что-то и придумать, и свое внести уже, как вы сказали, какие-то готовые шаблоны, да? Ну, люди могут попечатать на футболках на мастер-классах, которые предоставляются, или же принести свою футболку, или же, если хотят, то могут и приобрести готовую футболку уже с нанесенным рисунком, что это очень удобно. А вообще можно даже и не только на футболке, наверное. Да, люди приносят там свои старые кофты. Сарафаны, кофты, те же худи, да, наверное, очень актуально будет тоже. Ну, еще раз вам спасибо, Виктория. Я желаю вам творческих успехов дальнейших, вдохновения, да, на новые какие-то работы и направления. Спасибо. Ну и до новых встреч. До новых встреч. С вами, наши дорогие телезрители, я не прощаюсь. Оставайтесь на нашем телеканале, не переключайтесь, смотрите наши эфиры.